Никогда не делайте вот так, как сделано здесь. Смотрите, у нас нижняя подводка отопления идет к радиатору, и трубы идут прямо из стяжки. После того, как залется стяжка и сделается напольное покрытие, это все у вас будет торчать, робот-пылесос не сможет проехать, помыть вы аккуратно не сможете, и стык вашего напольного покрытия этих труб красиво сделать не получится. Поэтому выводы делайте всегда только из стены. Вот если бы выводы были сделаны из стены, у вас под радиатором не было бы ничего, вы могли бы хорошо помыть, робот-пылесос смог бы, соответственно, проехать. И визуально это смотрелось бы намного более эстетично.